Сергей Александрович Есенин, «Стихи разных лет». Матушка в купальницу по лесу ходила, босая с подтыками по росе бродила, травы ворожбинные ноги ей кололи, плакала родимая в купырях от боли. Недознамо печени судорога схватила, охнула кормилица, тут и породила. Родился я с песнями в травном одеяле, зори меня вешние в радугу свивали. Вырос я до зрелости внук купальской ночи, сутемень колдовное счастье мне пророчит. Только не по совести счастье наготове выбираю удалью и глаза, и брови, как снежинка белая в просени я таю, да к судьбе разлучнице след свой заметаю. Пушкину. Мечтая о могучем даре того, кто русской стал судьбой, стою я на Тверском бульваре, стою и говорю с собой. Блондинистый, почти белесый, в легендах ставший, как туман, о, Александр, ты был повеса, как и я сегодня хулиган. Но эти милые забавы не затемнили образ твой, и в бронзе выкованной славы трясешь ты гордой головой. А я стою, как пред причастием, и говорю в ответ тебе: я умер бы сейчас от счастья, сподобленный такой судьбе. Но обреченный на гонение, еще я долго буду петь, чтоб и мое степное пенье сумело бронзой прозвенеть. Несказанное, синее, нежное, тих мой край после бурь, после гроз, и душа моя, поле безбрежное, дышит запахом меда и роз. Я утих, годы сделали дело, но того, что прошло, не кляну. Словно тройка коней оголтелая прокатилась во всю страну, напылили кругом накопытели и пропали под дьявольский свист. А теперь вот в лесной обители даже слышно, как падает лист. Колокольчик ли, дальние эхо ли, все спокойно впивает грудь. Стой, душа! Мы с тобой проехали через бурный положенный путь. Разберемся во всем, что видели, что случилось, что сталось в стране. И простим, где нас горько обидели, по чужой и по нашей вине. Принимаю, что было и не было, только жаль, на 30-м году слишком мало я в юности требовал, забывая с кабацком чаду. Но ведь дуб молодой, не разжелудясь, так же гнется, как в поле трава. Эх ты, молодость, буйная молодость, золотая сорви голова! Песнь о собаке.
Утром в ржаном закуте, где златятся рогожи в ряд, семерых ощенила сука рыжих семерых щенят. До вечера она их ласкала, причесывая языком, и струился снежок под талой, под теплым ее животом. А вечером, когда куры обсиживают шесток, вышел хозяин хмурый, семерых всех поклал мешок. По сугробам она бежала, поспевая за ним бежать, и так долго, долго дрожала воды незамерзшей гладь. А когда чуть плелась обратно, слизывая пот с боков, показался ей месяц над хатой одним из ее щенков. В синюю высь звонко глядела она скуля, а месяц скользил тонкий и скрылся за холм в полях. И глухо, как от подачки, когда кинут ей камень в смех, покатились глаза собачьи золотыми звездами в снег. Отрывок из стихотворения «Исповедь хулигана». Я нарочно иду нечесанный с головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень мне нравится в потемках освещать. Мне нравится, когда каменья брани летят в меня, как град рыгающей грозы. Я только крепче жму тогда руками моих волос качнувшийся пузырь. Так хорошо тогда мне вспоминать заросший пруд и хриплый звон ольхи, что где-то у меня живут отец и мать, которым наплевать на все мои стихи, которым дорог я, как поле и как плоть, как дождик, что весной взрыхляет зеленя. Они бы вилами пришли вас заколоть за каждый крик ваш, брошенный в меня.